Ну, в мене взагалі стійке вже враження, вже давно відсталося. Проблеми взагалі не існують. Тобто, її насправді мовної проблеми в країні. Немає взагалі, але послухати кримчан, ось. Мова ну, ось. І, стала головне, не мовась і стало головне. Я вже, я, скільки, вже я, скільки вже я не пам'ятаю, скільки років з 2004-го, після помаранчевого майданчика того, я постійно своїм друзям-депутатом, так чи інакше, в якихось там зустрічах десь бачились, говорив хлопці, почему до сих пор не существует рускоязичного проукраїнського медіа то медіа холдингу. Это все должно быть. Вот то, что сейчас Олесь показал, это надо было, по идее, делать лет ну, 10 назад, первый шаг. Телеканал. Причому не те, не що я говорю агітувати за Україну, а просто ми всі розуміємо, про що ми говоримо. Ми говоримо про вектор. Є люди, которые так или інакше цей вектор обирають для нас всіх. І виходить, що проблема, так получається, висосанная из пальца. такими самыми яркими лицемерными э, членами партии регионов и э, коммунистами. Это просто вот и когда ты это все понимаешь, вот я не все равно, вы же понимаете, я перехожу с мовы на язык э, и все одно. Ну для я, этой, я, кто я нароженый, я нароженый на в, на в, в, в да? Харькове, так, так. И по барабану, то есть можно размалевать украинскую мову, спрятаться все на будяких пытания. Точно так же я могу по русски отстаивать украинский вектор, но проблемы нет, есть просто Такие вот мерзостные лицемеры, которые просто в угоду своим каким-то каким своим личным выгодам могут перекрутить все с ног на голову. Мы видим сейчас, как пропаганда русская работает. Мы это видим все, мы это ощущаем на себе и на своих друзьях, которые живут к северу от Украины. Просто не налазят ни на что, они все перекручивают с ног на голову, все просто. И эти люди есть и у нас. Это, ну, кто-то их называет агентами Кремля, кто-то называет, что это там засланные казачки, кто-то говорит, что они отрабатывают какие-то деньги. Мне кажется, это просто какое-то внутреннее состояние человека. Он либо хочет дышать свободной грудью, либо хочет быть маленьким винтиком в системе, и главное, что все стабильно. Нет, знаешь, там похлебку дают, главное вовремя, но похлебку.